Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Саша Возмана. Я тогда снимал влоги, но сейчас я хочу с вами поиграть в такую игрушку под названием Call of Switch. Начинаем. Тут, короче, сейчас я вам объясню, что тут можно выбирать всякие фигурки вот такие. Нужно нажимать вот так на пальцем на экран, и у вас будет этот. Вам нужно, если у вас, например, розовый там, вот тут у вас будет, если у вас, например, какого цвета фигурка, да, смотрите, вот у меня розовый сейчас, мне нужно проникнуть в розовую. Вам нужно, теперь у меня, например, желтая, вам нужно проникнуть в желтую, ну и так далее. Ну, понял. Сейчас попробуем еще раз. Ой, ребята, вот это классно. Ну ладно, подождите, сейчас мы зайдем в магазин. О, тут такой, ну у меня, ребята, знаете какой? Ну зачем я это выбрал? Подождите. Ой, ребята, простите. Так, подождите, сейчас начинаем. Ребята, я умер. Так, ребята, это реклама. Сейчас я ее выключу. О, нет, я не успел. Ребят, ничего не получилось. Потому что, ребят, я ее скачал сейчас. Вот я ее скачал и начал с вами играть. Я еще твою суть понял даже. Сейчас. Ну ладно, ребят, вот на этом мы заканчиваем, наверное, очень короткий ролик, но все равно вам, надеюсь, понравилась эта игра. Вы не будете подставить пальцы, подписаться на мой канал, пожалуйста. Сейчас, ребят, я вот эту играю и закончу. Сейчас! Ребят, не обращайте внимания, я вот я хочу сейчас моему карту. Потому что это, я сейчас пойду есть. Сейчас. Ну вот, ребят. Нет. И, ребят, на этом мы заканчиваем. Всем до новых встреч и всем пока. Всем пока.